Вінничани повернулися з двох міжнародних фольклорних фестивалів з золотою медаллю, гран-при та голд премією. Фестивалі відбулися в Іспанії та Венгрії. На них побували вихованці Денс студії Ніка, ансамбль польського танцю «Краков'ячик» та вокаліста народної студії естрадно-джазового вокалу Експеримент моїм колегам керівники творчих колективів розповіли про свої перемоги та подорож в цілому. Мілі честь бути приглашеними». на четвертый международный фольклорный фестиваль в Испании Лорет де Мар 2013. Фестиваль был международный, коллективы были со всего мира, более 20 коллективов. В этом году мы тоже привезли гран-при, золото, вот подтверждение наших достижений. Два блока, украинский блок был 30, 36 минут и польский блок 28 блок польский, это традиционные польские танцы, которые являются ну, как бы, во всех воеводствах Польши. Это полонес, мазурка, краковяк, основные песни польские, которые знают тоже весь мир, те же гей-соколы. Финальную песню гей-соколы мне было вообще, что вообще поет вся площадь. Как минимум гей кричит точно вся площадь. Блок Украина это э, тоже такой, как бы можно сказать, микс э, украинских традиций, хореографии, вокали. Мы постарались э, в форме народно-сценического танца показать э, элементы региональные вот, нашей родины. Также э, в рамках этого фольклорного фестиваля проходил конкурс э, Модерн, вот, и наша пара. Из нашего коллектива Калинцева, Вероника, Белос, Владимир получили золотые медали по Модерну. Самая большая гордость, чем горжусь, это тем, что награды были получены из рук председателя жюри Хуана Леона это мега-звезда, можно сказать, планетарного масштаба. Это человек в книге рекордов Гиннесса как лучший танцор фламенко мира. В обоих фестивалях было шествие по городу. Это бесконечное, просто идущее, костюмированное количество народа. Каждый поел свои песни, свои речевки. Это было и в Испании, это было в Венгрии. был парад по городу в костюмах всех стран. Но если сказать, что один наш папочка из родителей пытался снять этот парад, вот, он с трудом нас догнал. Просто он снял первые 10 или 15 коллективов, а потом уже побоялся, что у нас потеряют из виду, и не доснял хвост парада. То есть такое огромное количество людей, все очень ярко и красочно.